Musique. cheers братом Юры и сестрой Ну Я первое слово дам брату Юре. Приветствую вас, братья и сестры. Меня зовут Юра. Я с родом из Венегородки. Мне 23 года. Я с детства верующий. в 50 в семье учился в Батутине, в училище. Знаю Инну с детства, наши семьи дружат. Еще в детстве она мне понравилась. Пришло время, я ее полюбил. У нас любовь Бога. Слава Богу. Я ее встретил, полюбил и, и предложил ей замуж, и у Она согласилась. Ну, вы меня все знаете, здрасте. Кому же зовут? Меня зовут Инна. Мне тоже 23 года. Слава Богу, я с детства верующая. Ну, якби я вірила в Бога, але так осознано, вже, мабуть, десь в класі в 11-му, то слава Богу, що Бог коснувся, і я дійсно в нього почала ну, вірити, почала служити. І слава Богу, що в мене є така мама, яка наставила нас, що, якби, що в чистоті, в святості ми повинні себе приготувати для мужа, для свого. То, слава Богу, і за все слава Богу. Ой, ви ж Знаєте, я їхня мама, да? <риклад> да Юрочку я знаю тоже з дитинства, він на моїх глазах рос, тому що мама його моя лучшая подруга, І просто я не могла уложити собі в голову, що таке може вообще Ну, У Господа є свої плани і свої сроки, і Бог серця. І Я хочу сказати, і коли. Вони почали з лагеря там щось дружити, ну давай, ну, дружать, там. хай собі там дружать. Дітки. В результаті це все переросло в таку любов. Ну, я дуже рада. Вони так вроді смотрю, вони цінять друг друга, живуть по слову, вместе моляться. І Я, як мама, я їх постійно молилася і благословляла. А тепер мені Господь дав ще одного синочка. И будет у них своя семья благословенна. Бог сказал, что нитка втрое не скоро порвется. И я наставляла, что Бог глава. В вашей семье Бог глава. И дочь свою я научила правду. Она кажа, себя в чистоте хранит для мужа, чтобы не было ничего такого, ну, как в мире, потому что мы с Господом. И она честна для своего мужа. Слава Богу, они меня послушали, дети мои. И жили по слову. Так что, слава Богу. Слава Богу. Богу что... Помолвка, помолка. Это еще не свадьба. Это предверие свадьбы. Но помолка, помолка, она для того, для чего создана. Это уже тысячелетиями помолка это идет, Для того, чтобы более познать друг друга лучше. Обычно, когда встречается парень с девушкой... Девушка, он видит все в розовых очках. И она видит этого парня в розовых очках, правда? Но когда начинает они серьезно задумываться и объявляет помолку, помолку, вот здесь уже, уже снимаются розовые очки. И видят они все. Но я не хочу, чтобы они имели в глазах только они одни недостатки видели. Должны в каждом видеть самое ценное и еще больше, чтобы они развивали эти самые ценные стороны, которые у них имеются. В своей жизни все будет для них. Но именно период помолвки, период помолки до свадьбы, это их них испытание идет. Испытание, чтобы они были испытаны Богом, испытаны и дьяволом. Да? Серьезно, потому что и дьявол будет всякие козни ставить, чтобы разрушить этот союз. Но они плавали, да, слава Богу, с Богом. И сейчас церковь будет молиться за них, чтобы Бог и стал покровом, чтобы Он охранил их от всяких искушений и от всякой нечистоты и нечестности по отношению друг к другу. Чтобы именно не прошли эти испытания помолвки до свадьбы в чистоте, святости по славу Божьей. Поэтому мы сейчас будем молиться о том, чтобы Бог именно сохранил их. Потому что именно от Бога зависит все. Они согласно Бога познали друг друга, встретились, полюбили друг друга. И сейчас твердо решили, решили создать семью. Создать семью. Но создать семью, это когда уже будет уже свадьба. А сейчас в свадьбы на испытание. Но я верю, что они испытания приведут с честью во славу Божию. Давайте ваши руки. Давайте протянем руки. моего брата Господь Юра и моей сестры Господь Ин. Это твои дети, Господь, это твои будущие мужа и жена. Но мы сейчас их объявляем женихом и невестой, чтобы они Господь, сходили, Господь, только лишь до свадьбы были женихом и невестой. Чтобы они, Господь, именно молились Тебе, Боже, чтобы ты им открывал, Господь, каждого сердца друг другу, Господь, во имя Иисуса чтобы они видели, Господь, не только отрицательные какие-то стороны, но больше увидели друг у друга положительных черт во имя Иисуса Христа. Чтобы эти положительные черты, они преобладали, Господь, над отрицательным во имя Иисуса Христа. Я молю и прошу Тебя, Боже, и помоги свои их молитвы, они были услышаны от Тобой чтобы они были слышны Тобой и отвечены были Тобой во имя Иисуса Христа. Я молю и прошу Тебя, Боже, что эта драгоценная кровь, которая пролита была на Голгофском кресте, она охранила Господь их, охранила Господь их дух, и душу, и тело Господь и Юры, и Ины от всяких испытаний, от всяких, от всяких искушений, от всякого зла во имя Иисуса Христа, чтобы Ты, Господь Бог, для них был покровом, во имя Иисуса во всех их действиях, во всех их головах, во всех их мыслях, во имя Иисуса Христа. И мы сегодня, Боже Господь, объявляем Твоих детей Божьим, как мужем и женой, во имя Иисуса Христа, до да свадьбы. Во имя Иисуса Аминь. Женихом и невестой. Женихом и невестой до свадьбы. Да. Да, это было тренировка. Да, <сíк> да, <сíк> слава. да слава. Другой, Бога, за вас. Это пророчество. Все. Пророчество. давайте, в случае чего, вы знаете, к кому обращаться. Чего? Знаете? Да. Все. Помощь всегда. А, Значит, мы давайте сейчас помолимся за его отца. Его отец сейчас находится в реанимации. Вчера сердечный приступ был. И он сейчас находится в реанимации. Давайте мы протянем руки Бога, отец небесный. Мы обращаемся к тебе во имя Иисуса. Как а? Мы сейчас приносим к тебе, Господь, присутствие Твоей благодати. Господь, приносим нашего брата, Господь Николая. Ты видишь состояние, Господь, его сердца, состояние, Господь, его души, состояние его тела. Боже, это вот Твой. Это Твой, Господь, ребенок, Господь, Твое дитя, Господь, Твой сын Боже. И мы верим, Господь, что Твоя исцеляющая сила сейчас, Господь, сходит на него и исцеляет его. И бараны мы своим Иисусом забрали от него эту болезнь взял эту немощь и исцелил Господь его. И мы превозглашаем, Господь, что та сила, которая воскресила Иисуса Христа из мертвых, сейчас Господь сходит на Него и полностью воскресает, восстанавливает, очищает все сосуды, сосуды сердечные, Господи, все кровеносные сосуды, Кровь Иисуса Христа ведется по всему Ему телу и совершает это чудо исцеления чудо исцеления во имя Иисуса Христа, его сердце и его тело. Во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Все. До Теперь мы их очень поздравим. Пожалуйста. Давайте. Кто имеешь возможность поздравить, поздравьте.

Все Лена, военные, встань так, что чтобы ты тебя ...чтобы Мы можем принести в дом твой. наши 13 секретов. И у нас каждый раз, как раз, как это будет принять и раздать тебе все славу и Во имя Иисуса Аминь.